Друзья мои, всем привет! С вами Дина и канал Коллекция рецептов. Свежие фрукты, особенно цитрусовые, сейчас доступны круглый год, а значит, из них в любое время можно приготовить всевозможные вкусные, а главное, полезные десерты. Думаю, угощение, которое мы с вами сегодня будем готовить, придется по вкусу всем без исключения, особенно тем, кто любит желе. В этом изысканном прохладном лакомстве сок свежевыжатых апельсинов отлично сочетается со вкусом нежных натуральных сливок. Ну что ж, друзья, давайте готовить. Для начала необходимо замочить желатин. У меня 2 стакана, в каждом из них по 100 мл холодно кипяченой воды. Всыпаем в оба стакана по 15 граммов желатина, хорошо размешиваем, чтобы не было комочков, и пока отставляем в сторону для полного набухания. Тем временем займемся подготовкой других продуктов. Нам понадобится чуть больше килограмма свежих апельсинов. Это 4-5 штук в зависимости от размера. По рецепту для фруктового слоя нам нужно пол-литра апельсинового сока. У меня 4 крупных апельсина, которые я предварительно помыла с содой и обдала кипятком. Разрезанные на 2 половинки апельсины с помощью цитрусовой соковыжималки превращаем в бесподобно ароматный натуральный апельсиновый сок. Конечно, такое желе можно готовить и на основе покупного сока, но согласитесь, что десерт, приготовленный на свежевыжатом соке, гораздо вкусней и полезней. Этот десерт можно готовить не только из апельсинов, но также из мандаринов, лаймов, грейпфрутов, гранатов и других сочных фруктов и ягод. Итак, друзья, буквально за считанные минуты мы получили пол-литра чудесного сока. Но вы уже знаете, что кожуру от апельсинов я никогда не выбрасываю, а готовлю или цукаты, или ароматную апельсиновую пудру. Кому интересно, как я это делаю, посмотрите. Ссылочка на видео будет в описании. Чайной ложкой поддеваем оставшиеся волокна, а чистенькие корочки отправляем в морозильник до нужного момента. Кроме того, эти апельсиновые полусферы можно использовать как природную посуду для подачи нашего апельсинового десерта. Что касается этой мякоти, хоть ее и немного, но она тоже пригодится. Измельчите ее на мясорубке или в блендере и добавьте в тесто для приготовления различной сладкой выпечки, печенья, кексов, пряников или задействуйте в начинку для пирогов или пирожков. Для сливочного желе в ковшик наливаем 250 граммов сливок любой жирности. Добавляем 30 граммов сахара, хорошо набухший желатин и полстакана апельсинового сока. Это примерно 130 мл. Чуть больше или чуть меньше значения не имеет. Периодически помешивая, отправляем ковшик на водяную баню или на медленный огонь и добиваемся полного растворения желатина, но ни в коем случае не кипятим. Эту процедуру я оставила за кадром. А пока подготовим формочки, в которых будем заливать и подавать десерт. Я возьму 2 вида стеклянной посуды. Низкие формочки объемом 200 мл и креманки на ножке объемом 300 мл. Тем временем желатин полностью растопился, при этом масса не горячая, а слегка теплая. Половину сливочной массы равномерно разливаем по формам. А вторую половину пока отставляем в сторону. Отправляем креманки в холодильник до застывания. Пока сливочное желе застывает, подготовим массу для апельсинового слоя. В другой ковшик выливаем оставшийся апельсиновый сок, добавляем набухший желатин и 30 граммов сахара. А если у вас апельсины кислые, то сахара можно взять по 40 граммов на каждую массу. Также отправляем ковш на плиту и нагреваем массу, пока желатин полностью растворится. Если заливка довольно горячая, дайте ей немного остыть, хотя бы до теплого состояния. А тем временем сливочный слой хорошо застыл. Выливаем на него всю апельсиновую массу, стараясь равномерно ее распределить по всем креманкам. В этот момент, пока цитрусовая масса не схватилась, в нее можно разложить кусочки нарезанных апельсиновых долек, ломтики манго, замороженные фрукты или ягоды, а также небольшие кусочки консервированных персиков, груш или ананасов. Все на ваше усмотрение. Снова отправляем формы в холодильник и даем цитрусовому слою хорошо застыть.
Как только желе станет довольно плотным, разливаем завершающий сливочный слой. И убираем формочки в холод до окончательного застывания. Ну что ж, друзья, вот так хорошо застыло наше сливочно-апельсиновое лакомство. В таком виде желе может храниться в холодильнике несколько дней. Перед подачей на стол украшаем угощение по своему желанию. Оформить этот десерт можно очищенными от пленок дольками апельсина, кумкватом, физалисом, цитрусовой цедрой, нарезанной тонкой соломкой, веточками мяты, фисташками, орехами в карамели, свежими или замороженными ягодами, шоколадной стружкой и так далее. Такой десерт выглядит очень празднично и эффектно смотрится на столе. В меру сладкое, ароматное, буквально тающее во рту апельсиновое желе с приятной кислинкой и нежным сливочным вкусом никого не оставит равнодушным. Кроме того, этот десерт прекрасно извлекается из формочек, и его можно подать просто на десертной тарелочке. Приготовить это праздничное лакомство можно заранее и до подачи на стол хранить в холодильнике. Думаю, от такого десерта никто не откажется, и он придется по вкусу всем без исключения. Готовьте во благо, и пусть ваш праздник будет самым сладким. Желаю всем приятного аппетита. Друзья, если вам понравился этот десерт, ставьте пальчик вверх. У кого остались вопросы, задавайте, я с удовольствием отвечу. Делитесь видео с друзьями и пишите свои комментарии. Если вы еще не подписаны на YouTube-канал «Коллекция рецептов», непременно подпишитесь и нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить мои новые видео. У меня на канале есть и другие рецепты вкусных десертов. Если не видели, посмотрите. Все ссылки на экране и в описании. С вами была Дина. До новых встреч, до новых интересных рецептов.